Квартира 51,8 квадратных метров. Здесь вот такая большая зона кухни и санузла. 51,8 и балкон. Балкон не 14 квадратных метров, но для тех семей, которые делают выбор в пользу не балкона просторного, а полезной площади, это отличный вариант. Смотрите, это у нас первый этаж. И как он выглядит? Итак, 6-я квартира. Первый этаж, отличные видовые характеристики. Здесь тихий абсолютно двор. И вот ее площадь. Класс!